Ой, девочки мои, это какая-то ошибка. Сейчас жена моего брата приедет и уволит эту подайку за минуту. Просто наблюдайте. Ну это уже ни в какие рамки. Моим гостям и мне нужно домой. У тебя совесть есть вообще? Ты вообще знаешь, кто я такая? Я помню, вы говорили, но вы должны оплатить счет, или я вызываю полицию, если вы уйдете. Настя, что-то мне подсказывает, что... Лена, наконец-то! Так, надо было срочно по работе отъехать. Ты в курсе, что твоя обслуга наглым образом задерживает нас тут? И она сказала, что ты сказала мне оплатить весь этот банкет. Разберись с ней и пусть извинится перед всеми моими гостями.